Привет, друзья! Вы на канале Playhouse. И сегодня ребенок постарается сделать кораблик из бумаги, из А4. Ну? Загибаем, чтобы уголки на уголку, на другом уголке. Ага, все ровненько, Вот аккуратно, да. Угу. Да. А потом что делаем? Снова загибаем, да? Угу. А теперь вот так сделали. Вот начинаем до этой линии. Ага. До этой линии. И другую мы снова так же загибаем. Угу. Потому что хотим, чтобы у нас кораблик получился. А носик должен остреньким. Понятно? Да, понятно. А то мало ли Угу. будет с одной стороны острый, а с другой нет. Поэтому лучше проверять, Понял. острый или не острый. Да, а потом что ты делаешь? Еще чуть-чуть подтянем. Эта техника, да, называется оригами, Да, да. правильно? Вот так, вот теперь ровно. Ой, это слетело. Надоело, что это слетает уже, да? Ну ладно, сейчас у тебя все получится. Вот, Да, сделай, получилось. получилось. А теперь переворачиваем и, Все быстро делается у корабля. ну, если быстро сделать, не получится качественно, Ну да, да? но у меня быстро получается, но качественно. А, да, ну молодец, значит ты очень ловкий. Да, если чуть что-то свернется, я сразу Ага. Сразу замечаешь, да? Да. И... Ну, молодец. Еще. Ага. Потом уголочки. Вот. Да. Загибаем. Загибаем и с этой стороны. И с другой стороны. Ну, и вот. Ты много корабликов таких делал раньше? Ну, хоть штук 100. Ого. И то больше. Миллион. Миллион. Да, понял. Короче, много. Да. Ну да, Много очень. очень много. Ну, теперь загибаем. Прямо до этой точки. Ну давай попробуем. Но не получится. Вот. Да. Понятно. Ну и вот. Получился так ромбик, а если не так, то квадрат. Да, правильно. Ромбик и квадрат. Ну, Что? все посмотрим. Посмотрим, какой кораблик у тебя получится. Ага. Вот так. И так же мы делаем. Вот. Так же, но не загибаем снова. Нет? А как? Не 100 раз же. Ну, я не знаю, как это делается. Теперь вот это. А, вот как. И получился действительно кораблик. Вот здорово.
Вот, друзья, получился кораблик из бумаги. Всем спасибо за просмотр. Увидимся в следующем видео. Спасибо.